8 июля 2024 года. Массированная атака на Киев. ПВО я во время атаки записывал видео. Я верил, верю и буду верить в наше ПВО. Ребята действительно боги, ребята делают все, что могут, но тем не менее, к сожалению, есть прилеты, ужасные прилеты и попадания на территории города Киева, в Кривом Рогу, там тоже страшные вещи. Никто не знает, что это обломки, либо прямой прилет, кто его знает, но факт тот, что имеем печальные последствия того, что произошло. Прежде всего, Институт охраны материнства и детства, Ахмадед известный, всему, наверное, Советскому Союзу точно, а возможно даже всему миру уникальное медицинское учреждение, там, где спасли сотни тысяч маленьких деток, там, где делали уникальные операции, Русская ракета туда залетела и разрушила огромную часть этого большого медицинского учреждения. Погибли люди. Ох, пострадали дети. Не дай бог, чтобы дети погибли, но уже как минимум 7 погибших только в Киеве. Минимум 10 погибших в Крывом Больше 50 на сегодня на сию минуту больше 50 раненых по Украине. Ахмадет весь давал их людей. Весь Киев собрался. Вот, кто там может, приехали люди, помогают, разбирают эти завалы, потому что под завалами могут быть, повторяю, и дети, и люди. Вот, об этом должен знать весь мир, что эти мрази творят. Этот пот вонючий, Пришивый Сейчас сидит, наверное, там и натирает себе соски где-то там, какой-то там Эротическое мазью от того, что он очередной раз сделал, очередное преступление. Эти вонючие, брагатые летчики, которым похер куда стрелять, они зарабатывают деньги, получают премии, какие-то вонючие медальки. Вот. Вам будут сниться эти дети, твари. Вам эти дети будут сниться. Те, кто будет ржать и кричать, какие там да, супервоины, супергерои, суперосвободители, молодцы, очередной раз поразили военные объекты, уничтожили штаб и там вообще победили. Ребята, вам придется на небе нести за вот этот вот ваши настроение, реакцию на произошедшее и происходящее на небе вам придется. Неизвестно еще с кем вам общаться, с Богом, либо с чертом, либо с чертями, а может где-то еще ниже, чем ад. Вот. А весь мир должен знать об этом, ребята. Все видели эти видео, все видели этот ужас. Поэтому давайте не молчать. А Запад, прошу Запад, открывайте уже свои фары заплесневевшие и прекращайте вот эти там выдумать красные линии о том, что нельзя лупить, не... надо лупить. Надо лупить и уничтожать эту плесень. Надо.